Глобальные бренды, глобальные технологии, глобальные коммуникации. Мы говорим им да, если речь идет о лучших решениях в области комфорта, энергосбережения и охраны окружающей среды люди одинаково нуждаются в тепле и заботе во Франции и в Украине, Австралии и в Гренландии. Французский промышленный концерн Atlantic Group признанный лидер в области таких решений, а марка Atlantic является синонимом качества и надежности для профессионалов и пользователей. 15 производственных площадок, экспорт в 60 стран, 10 филиалов, годовой оборот более миллиарда евро, эти цифры аргументы в пользу выбранной стратегии создавать лучшие продукты в ответ на постоянно возрастающие запросы потребителей. В 2009 году в Одессе начал работать завод Укор Атлантик. Здесь выпускают наиболее востребованные товары для систем жизнеобеспечения и комфорта: электрические водонагреватели и конвекторы. Завод Укор Атлантик – предприятие с французским менеджментом. Управление всеми техническими процессами осуществляется так же, как и на других заводах группы во Франции, Египте, Турции, Великобритании. Мы входим в состав группы Атлантик, а значит имеем в своем полном распоряжении такие преимущества, как технологические наработки группы в производстве современной продукции, а также современное оборудование для ее производства. В процессе производства миллионов водонагревательных и отопительных приборов Atlantic Group разработала современные ноу-хау, которые позволяют нам выпускать продукцию в соответствии с запросами рынка и неукоснительными требованиями к качеству, которые стали эталоном на рынке. Широкий модельный ряд водонагревателей Atlantic позволяет без труда подобрать водонагреватель, который будет идеально отвечать поставленным задачам. В ассортименте представлены модели объемом от 10 до 300 литров для вертикальной или горизонтальной установки. Если бы группа специалистов и потребителей описывала идеальный водонагреватель, то у них наверняка бы получился водонагреватель серии Steatit стиатит technology запатентованная разработка Atlantic Group. Традиционно в конструкции водонагревателей используется открытый медный тен под воздействием электричества возникает гальваническая пара «медь-сталь», в которой сталь разрушается быстрее. Поместив нагревательный элемент в стальную эмалированную колбу, инженеры исключили возможность образования гальванопары. Стеатит, спрессованный под высоким давлением силикат магния, обладает уникальными свойствами – высокой термоустойчивостью и прочностью. Он быстро нагревается и медленно остывает. Этот материал давно с успехом применяется в электротехнике. Стеатитовый нагревательный элемент, защищенный стальной колбой, имеет несколько важных преимуществ. Максимальную площадь теплоотдачи, надежность, он очень экономичен. Его просто обслуживать. Для замены такого тена не нужно сливать из водонагревателя воду. Модель «Стеатит» отличает элегантный авторский дизайн, экономичный нагревательный элемент, внешний регулятор температуры. Водонагреватель в форме призмы «Куб Стеатит» впишется в любой интерьер. Эти водонагреватели также можно использовать как встроенное оборудование. Вынесенная панель управления с кнопкой переключения мощности позволяет выбрать режим нагревания – экономичный или ускоренный. Slim Steatit – модель с уменьшенным диаметром бака, разработанная специально для установки в ограниченном пространстве. Флор Standing – водонагреватели объемом 200 и 300 литров, предназначенные для напольной установки в местах с высоким уровнем водопотребления. Водонагреватели, оснащенные стеотитовым теном, имеют самую высокую производительность и самые низкие эксплуатационные затраты, их по праву можно считать долгожителями. Они надежно служат своим хозяевам много лет. Водонагреватели серии О-Про имеют традиционную конструкцию. Эмалированный бак «Медный тен» «Магниевый анод». Инновация «Атлантик» — оригинальная технология антикоррозийной защиты. О-Про — дополнительная защита, которая замедляет разрушение магниевого анода в процессе эксплуатации — Технология ОПРО существенно продлевает срок службы водонагревателя, потому что магниевый анод работает дольше. Преимущество серии – отличное соотношение цены-качества. Популярность серии ОПРО обеспечивает превосходный авторский дизайн, широкий модельный ряд, современный набор функций управления. Все модели серии имеют внешнюю регулировку температуры и индикатор нагрева. Модель OPRO Турбо оснащена теном повышенной мощности 2,5 кВт. Водонагреватели этой серии являются идеальным решением для установки в местах с высокой потребностью в быстром нагреве воды. OPRO ГОРИЗОНТАЛ» – водонагреватели с экономичным теном мощностью 1,5 кВт, предназначенные для горизонтального монтажа. Дополнительный комфорт в эксплуатации обеспечивает внешний регулятор температуры. ОПРО Профи -Pro «Экономичное предложение». Это удобный в эксплуатации водонагреватель с внешним регулятором температуры, который отличается высоким качеством и надежностью. В серии ОПРО также представлены модели серии Slim с уменьшенным диаметром бака для установки в ограниченном пространстве и водонагреватели малого объема 10 и 15 литров для установки над или под кухонной мойкой. Комби-бойлер комбинированного нагрева Который совместим со всеми типами отопительных котлов. Конструктивной особенностью Atlantic комби является встроенный термостат управления подачей теплоносителя через змеевик. Смена режимов работы змеевик-ТЕН возможна нажатием одной кнопки. Комби может быть подключен к системе отопления любой сложности и не требует специальных разрешительных документов. Цифровые технологии стали неотъемлемой частью нашей жизни. Особенно они востребованы там, где необходимо рациональное использование ресурсов и повышенные требования к комфорту и безопасности. Знакомьтесь, умный водонагреватель Ingenio. Не случайно его название является производным от слов «инженерия» и «гений». Он действительно гений. Интеллектуальная система управления — это пять режимов работы Режим экономии, режим нагрева для обычного водопотребления, режим, который вы используете, если потребность в горячей воде возрастает, режим автоматического программирования с оптимизацией энергопотребления и спящий режим, который применяется, если водонагреватель какое-то время не используется. На сегодняшний день мощности завода «Укратлантик» позволяют обеспечить электрическими водонагревателями рынки Украины, России, Польши, Франции, стран Балтии и Казахстана.